Эта дорога стала уже достопримечательностью Мертвого моря. В 15 минутах ходьбы от пляжа Энбокик есть соляной путь, дорожка из соли, уходящая в море в сторону Иордании. По ней можно ходить или ездить на велосипедах. Это место невероятно красиво, будто покрытое снегом и льдом. При этом вода очень теплая. Неподалеку от пляжа Энбокик располагается солеперерабатывающий завод. Из-за того, что из озера постоянно берут на переработку соль, его размеры уменьшаются. Каждый год вода спадает на 1 метр. К тому же вода становится не настолько полезной. Соль, которую переработали, грузят на самосвалы и делают дорожные насыпи из соли.